Тяжелые симптомы затрудненного дыхания, кашля и раздраженный глаз возникли у 40 учащихся образовательной школы в Висбадене, Германия, 11 мая 2022 года. Эти симптомы возникли в классах с открытыми окнами и ухудшались, когда дети выходили из здания и ждали школьного двора. Как оказалось, симптомы вызваны пылью, образующейся из тонких звездообразных волосков платанового дерева. Сильные ветры сдвинули листья платанов после длительного сухого периода, образовав пыль. Погода в Висбадене в это время была необычной. Температура около 20 градусов по Цельсию. Порывы ветра достигали 50 км в час. Школьный двор был огорожен и густо засажен высокими старыми платанами. В общей сложности в госпитализации нуждались 25 детей. Лечение включало лоразепам и сальбутамол. У всех студентов нормальный уровень кислорода и их симптомы улучшились. Это был платановый кашель, а не аллергия на платан, потому что у детей не было таких симптомов, как насморк и зуд в глазах и носу. Платановый кашель возникает не всякий раз, когда гуляем под платанами. Он сильно зависит от тепла, сухости и ветра, сказала Андреа Элмер, специалист по внутренней медицине и пульмонологии клиники Хелиос в Висбадене. Самозащита предусматривает избегание контакта с кожей и слизистыми оболочками при соответствующих климатических условиях путем ношения защитных очков и масок. Листья и ветви платана следует не сметать, а пылесосить. Сезонное опрыскивание платанов смесью яблочного пектина с водой может предотвратить образование пыли. Специалисты ожидают увеличения случаев платанового кашля, особенно в городах с плотной застройкой из-за изменения климата. Спасибо за лайки и распространение видео.